Первым делом мы отстегиваем его. Мы можем подкрутить этот болт, чтобы он затягивал сильнее, но я и так выкрутил его на максимум. Просто металл подстерся здесь, поэтому скрипит. Мы можем заказать на Алиэкспрессе вот такую приблуду. Она встает сюда. Вот, встала в пазик. И мы просто защелкиваем, как обычно. И все. У тебя там что-то хрустнуло, нет? Теперь он люфтит раза в 2 слабее и не хрустит.